Ты не один. С тобой Всевышний разум и цель, и путеводная звезда, а хрупкая физическая ваза исчезнет снова, так же, как всегда. И белый ангел, твой путеводитель, в лампаде тусклой масло обновит. И некто, твой кармический учитель, губами тихо буквы шелестит. Ты не один, твоя душа прекрасна, в ней трепет листьев, грезы и дожди. И пусть не будет смерть над нею властна, увидишь солнце, просто подожди. Ты не один, с тобой мироздание, и ветер, звезды, птицы и луна. Ты выдержишь любое испытание, ты не один, мы не одни. Ты не одна, детка, ты не одна, не одна, не одна. Не смейте обесценивать себя. Не смейте обесценивать себя, как антикварщик, скрипку Страдивари. Ведь если ты не очень, то тебя творил тот Бог, который сам бездарен. Не смейте говорить себе: боюсь, я не смогу, уже немного поздно. И если ты испытываешь грусть, не будь таким уж важным и серьезным. Жемчужины минуты не поднять, что укатились в щель под дно комода. Дни, улетевшие, как листья, не собрать и не вернуть потраченные годы. Не смейте обесценивать себя, вы Божья милость в центре мироздания. И против, вот, неистово гребя, я повторяю, словно заклинание. Не смею, не смею, не смею, не смею обесценивать себя, не смею обесценивать себя, не смею, не смею обесценивать себя. У-у-у!